Ведь в конечном итоге всегда побеждает любовь. Как себя не веди, страсть не выведет дальше квартиры. И великое счастье в долгу пребывать в любви, что является картой с границами целого мира. Ведь в конечном итоге всегда побеждает добро. Лепестки прорастут не сегодня, так завтра. Посмотрим. Это все, что мы можем. И нам изначально дано. Верить в сказку и быть в этой сказке последним героем. Ты как следует это усвой. И себя подготовь, чтобы вынести тяжесть забот и кристальность рассудка. Ведь в конечном итоге всегда побеждает любовь. И в конечном итоге всегда начинается утро.